И снова здравствуйте. Сегодня хочу запилить очень спорное видео. На многих форумах построены целые холивары на эту тему. Но я выскажу свою точку зрения. А что вы прокомментируете, это уже как бы зависит от вас. На тормозных колодках присутствуют вот такие вот пластины. Везде, во всех справочниках, на всех форумах, везде они называются противоскрипные пластины. И даже вот выписал я колодки новые, торговая марка Масума. Значит, в ней присутствует смазка. И нарисовано, что между колодкой и вот якобы этой противоскрипной пластиной должна эта смазка присутствовать. Ну, наличие этой смазки, это мое личное мнение, оно здесь не оправдано никоим образом, потому что первая же вода, песок, эта смазка отсюда вымоется, потому что это все-таки колесо. А для чего все-таки предназначены эти противоскрипные пластины? Давайте разберемся очень коротко. Кроме вот этих противоскрипных пластин, да, существуют еще и вот такие вот пластиночки. Вот они. Они стоят снизу и сверху колодки. Вот я с этой стороны их оставил сейчас, а с той стороны я их вытащил. И что у нас получается? Мы берем вот эту колодку, она у нас стоит жестко. Берем эту колодку, она у нас болтается. Почему? Потому что вот эти вот пластинки, они сделаны, мало того, что они сделаны из пружинного металла, они еще занимают какую-то часть рабочую. Вот этот зубчик, он как раз упирается в эти пластины и не дает колодке ходить вверх-вниз, влево-вправо, вперед-назад. Это первое. Освещение плохое, но видно. Вот она свободно прыгает, ходит. Это пластинка. А здесь она ходит жестко. Это первое. Второе. Вообще, для какой цели существует вот эта вот тонесенькая толщиной, ну где-то, может быть, 1,5–2 миллиметров. В отличие от металлической части колодки, которая имеет толщину от 5 миллиметров, ну и более на некоторых моделях. Где она? Вот она. Вот она, вот она, остатки от колодки, и вот какой толстый металлический. Для чего у нас служит вот эта пластина? Эта пластина служит для того, чтобы температура от раскаленной колодки не доходила до резинового пыльника и не нагревала. Ну, и чтобы этот пыльник дольше сохранялся. Каким образом это происходит? Допустим, колодка у нас нагрелась от температуры, да? И начинает во время торможения нагревается. Во время торможения также нагревается и пластина. Вот эта вот. Тоже. Эта пластина прижимается непосредственно к поршню, который толкает тормозную колодку. Но давайте разберемся, до какой температуры может нагреться тормозная колодка. Ну, многие утверждают, что там 200, 300, 400, 500 и 600 градусов даже она нагревается. Согласен, спорить не буду. До какой температуры будет нагреваться вот эта пластина, которая дотрагивается до колодки? До такой же температуры. Логично, спорить не буду. Но что происходит, когда мы отпускаем тормоза? У нас появляется вентилируемый зазор между цилиндром, между вот этой вот тоненькой пластиночкой и между толстой колодочкой. В этих местах начинает проходить воздух. А теперь вопрос на сообразительность. Что быстрее остынет? Толстая колодка толщиной 5 миллиметров и накладка миллиметров 8,
Или вот эта тонюсенькая пластиночка под потоком набегающего воздуха. Что быстрее остынет? Ну, я никому ничего подсказывать не буду. Надеюсь, вы сами все это догадаетесь, сами поймете. Это первое. И второе. Эти же точно пластины, точно такие же, ставятся с этой стороны. Вот комплект колодок оригинальных покупаешь, и они ставятся снаружи. А снаружи-то чего они охлаждают? Кто мне скажет? И потом, как эта пластинка тоненькая, вот она пластинка тонкая, да? Ах ты, собака приклеилась. Вот она какой звук издает. И вот какой звук издает пластина тормозной колодки. Что из них больше будет звенеть? Что из них больше будет издавать вибрирующий звук? Допустим, вот она колодка, накладка лежит вот эта, да? Вот она дребезжит. Берем колодку и об асфальт ее. Берем пластину. Что дребезжит сильнее? Вот тебе и антискрипная пластина, антидребезговая и так далее, и так далее, и так далее. Вывод какой? Пластина эта нужна для отвода тепла от пыльника поршня. Больше никакой роли она не выполняет. А чтобы колодка не дребезжала, для этого есть вот такие вот пластинки. Вот так, ребята. Пока-пока.